Ту-ду-ду-ту-ду-ту-ду-ту, ду-ду-ту-ду-ту-ду-ту, ту-ду-ду-ту-ду-ту-ду. Этим летом были с тобою вместе этим летом. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-туду ту-дуту, ту-ду-ду-ту-ду-ту-дуту, ту-ду-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Я поздно, да, уже? Ко мне просто все доходит через три года. ああ。<laughs> <laughs> <laughs> С тобой вместе этим летом Это я текилу пью каждый день Как его вот это все собрать теперь? Вот с чего начать? Самое сложное это начать Вот за что браться? Ну что я вам скажу Что за эти три дня Мы из номера вышли всего лишь однажды И то за чипсами После которых нам очень плохо Уже второй день ужасное ощущение в животе, ужасно было спать, на следующий день плохо, запор и все такое. Таня выходила однажды с номера посмотреть, что там в магазинах, в итоге ничего не нашла. Вот съели вот эти чипсы, очень плохо, они-то вкусные, с сыром, чипсы и рафлс, вкусные чипсы, кстати, но так после них плохо, ужасно. Поэтому лучше есть нормальную еду после которой чувствуешь себя легко. А сегодня мы наконец-то переезжаем в другой город. Мы сегодня улетаем в Стамбул. К Стамбулу лететь всего лишь один час. Аэропорт находится здесь поблизости. Мы сейчас собираем все наши вещи, которые разбросаны по всему номеру. И едем в аэропорт. Танин чемодан. Тут Гуфи. Надо не забыть. Вот, у меня тоже тут чипсы валяются. Я еще пиво выпил турецкого. Ненавижу собирать вещи. Терпеть не могу это. Мой чемодан. Смотрите, сколько у нас хлеба. Это мы в супермаркете взяли на случай, если вдруг проголодаемся, чтобы не выходить никуда из номера. Там еще что-то есть с альбом. Насчет вулкана. Я так и не решился пойти на вулкан. Настолько все было лень. Какая-то апатия здесь меня захватила. И я не знаю, почему-то мне этот город ну, как-то не для меня, не по душе. Ничего меня не заставило выйти из номера в этом городе. Мне просто хватило наблюдать за этим вулканом из окна. Почему-то меня не потянуло прям так сильно. Знаете, когда вас прям тянет куда-то, вот тогда надо идти. Если вас тянет куда-то, надо идти. А если вы остаетесь равнодушны, то тогда, наверное, не стоит. Просто ради факта, потому что вот так надо, надо себя заставлять. Не нужно себя просто ничего заставлять делать, а нужно делать то, что тебе хочется по-настоящему. Да, было бы интересно сходить, конечно, на вулкан, я не спорю, но такого сильного рвения у меня туда не возникло. Поэтому сегодня мы Едем в Стамбул. В Стамбуле мы будем несколько дней и потом улетаем в другое место. Куда именно понятия не имею, еще не решили. Мы полностью импровизируем. Мы бывает до последнего дня, не знаем, куда будем уезжать. Я очень часто люблю в номерах оставлять зарядки. Забывать, точнее. Поэтому, когда выходите из номера, перепроверя... перепроверяйте розетки. Ой, не могу проснуться, я что-то сегодня целый день сонный, не могу как бы, не могу никак прийти в себя. Мы уже в аэропорту, сейчас идем чекиниться, аэропорт тут побольше. Ну все, посадка. Да, прилетели мы в Стамбул, и я так сильно хочу в туалет. Я еле дотерпел. Таня пытается обогнать меня. Где этот туалетлер? Туалет, туалетлер. По турецки туалет будет туалетлер. Я вижу. Все, облегчились мы, и я очень надеюсь, что хотя бы в Стамбуле мы выйдем хоть куда-то погулять. Саша, да это я выходила, это ты сидишь. Не нужно за нас двоих говорить. У нас в Стамбуле три ночи, мы забронировали отель. А дальше пока что не знаем куда. Все потому, что не так много выбора, куда можно вообще сейчас полететь. Потому что открыта только Турция и страны, где Нужна виза. Это много чего, но сюда как бы нет смысла ехать. Есть страны совершенно неинтересные для путешествий. Ну вот Турция. С... А, Мальдивы, кстати, открыты. Они всегда открыты. Вот. Это единственное, что самое нормальное сейчас есть, куда можно поехать. Ну и Турция, конечно же. Меня до сих пор очень удивляют размеры этого аэропорта, потому что это самый большой аэропорт в мире. А еще больше всего меня удивляет то, что они его построили вообще очень быстро. Стоило мне только снять маску, сразу весь персонал начал мне кричать «одень маску». И вот такие вот сделали ограничители даже для получения багажа. Вот. Каждый занимает себе уголочек и ждет свой чемодан пытаемся мы с Таней снять деньги с банкомата. Вставил карточку в один из банков, и там написано 8% комиссия. Зашибись. Пытаюсь снять в другом. В некоторых, кстати, банкоматах есть минимум комиссии. Вот, смотрите, сколько тут банкоматов. Поэтому, когда вы за границей, не спешите с первого попавшегося снимать, потому что может стоять два банкомата рядом, и один берет Дохрена комиссия, а второй вообще не берет комиссии. Это мы сняли наличку для таксистов. Хотя у каждого здесь таксиста есть терминал, но они морозятся как-то. Не сильно охотно хотят расплачиваться карточкой, начинают что-то юлить. А, ну все, мы идем на выход. Хочешь уже в отель? Хотя лететь было всего лишь один час. Но, как всегда, перелет куда-то занимает в итоге весь день, потому что ты готовишься с самого утра, собираешься, потом ждешь в аэропорту, проходишь эти проверки, паспортные контроли и все остальное, ожидания. И в итоге все равно отнимается весь день. И, кстати, угадайте с первого раза, какой мы отель выбрали в Стамбуле. Так. Эти такси, наверное, подороже, чем обычные желтые Потому что на желтые была очередь А на эти такси не было очереди Наверное, тут повышенный тариф Мы забронировали отель под названием Конрад, это сеть отелей Хилтон, поэтому вы угадали От аэропорта к Стамбулу Ехать далековато, где-то 30-40 минут около того. Наш отель находится, кстати, на берегу пролива Босфор. Поэтому из наших окон будет открываться хороший вид на этот пролив. И меня все больше беспокоит, куда поехать дальше, потому что варианты закончились. Таня, ты расскажи, чем будешь заниматься в Стамбуле. Даня уже на завтра запланировала себе маникюр педикюр нашла русский салон в Стамбуле записалась на завтра потому поэтому... что мне все начали писать что я не делала турчанок они плохо делают вообще не умеет хотя я сама посмотрела работы турецких мастеров, мастеров. вообще ужасно честно ужасно выглядит поэтому я нашла русский чисто салон их здесь оказывается очень много по плану у Тани еще шоппинги Потому что здесь есть большие торговые центры. А я не знаю, что я буду делать. Я Сидеть в номере. Ларит, надо прикупить Правильно. А ты погуляешь по... Где? По номеру? Я погуляю по букингу в очередной раз. Буду да. выбирать, куда поехать. Но просто сейчас очень мало стран открыто. Дороги, развязки, они строят тоже как сумасшедшие. Уже близко мы как-то проехали коротким путем по тоннелю под городом и поэтому мы объехали вообще все пробки все переулки это очень круто что сделали подземный тоннель под через весь город тут надо было проехать одну минуту но из-за пробок мы ехали минут 20 так, приехали сканер какой-то чувак что-то походил с пылесосом толщина метр взял монстров нету Hello. Thank you. Все, прибыли мы на место. Сейчас лао с таксистом. Зачекинились мы, сейчас я вам покажу лобби отеля. Все очень так красиво здесь. Вот, такой вот купол. Вежливые, профессиональные сотрудники. Просто работает идеально. Лифты. Так, у нас 11 этаж. Лиф. Да, вот он. Парниша помогает нам вот. По с Вот. Такой вот номер. Окей. Okay. С видом на мост. Мне кажется, что пошло что-то не так, и чувак дал нам не тот номер, который я бронировал заранее, потому что я выбирал конкретный номер, и он должен был выходить на другую сторону. Но у нас есть вид на мост. сказал и говорю у нас наверное другой номер есть столик кофемашина две кроватки мы их сдвинем просто и все вот. ну, тот отель мне нравился намного больше. но там было больше места и вот такая вот ванная небольшая совсем с небольшой ванной комнатой этому отелю 10 лет вроде бы или больше Номер мне не очень нравится. Я ожидал немного другого. Я ожидал лучше вида. Но почему-то мне дали номер в итоге не тот, который я забронировал. Точнее, категорию номера нам дали ту, но я выбирал конкретный этаж и конкретную сторону. Но почему-то чувачок или протупил. Надо сейчас перепроверить и спуститься или позвонить, сказать. Таня что-то тут открыла. Я не сразу понял, что это. Это сливы, а не яблоки. Таня Почему думает, они такие зеленые? Это Думаю, сливы, да? я не знаю Или яблоки Что это? Это яблоки такие? Я не знаю, мне кажется это для красоты Ну вот, пускай для красоты, и, красоты и стоят Слишком кислое, не спелые. Просто для понта Так, зато бухла здесь в море ну, Есть Чивост только что я позвонил на ресепшн, сказал им о том, что я выбирал другую комнату. Он посмотрел, посмотрел, говорит, да, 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 я вижу все. Но та комната у них вообще недоступна, и поэтому он дал и эту комнату. Я его попросил поменять нам номер, который будет выходить на другую сторону этого залива. И сказали, да, без проблем, сейчас пришлют к нам чувака, который поможет нам с вещами, поэтому мы сейчас переедем. Так что без проблем. Так получилось по совпадению, что я выбрал именно тот номер, который у них вообще типа сейчас недоступен. Там или ремонт делается, или что-то такое. Так что, Таня, вставай. Придется им перестилать постель теперь. Я просто постелила. Ну, теперь они будут ее перестилать. И яблоки ты уже погрызла. Но мне нравится, что сервис тут работает отлично. Любой вопрос типа без проблем. На этой кроватке только Гуфи успел полежать. Поднимаемся на этаж выше. 12? Окей. Okay. На один этаж выше. На 15 было занято. Сейчас. Опять этот же парниша забрал наши вещи. А, <laughs> ну так сади, он тебя покатает. Mm -hmm. Садись. Они <laughs> хочет, чтобы ее покатали на этой каталке. Да попроси, он покатает. Mm -hmm. Легко, ему и весело будет. Окей. Okay. Ну что ж, мы в новом номере и здесь вид гораздо лучше. Смотрите, какая красота! Сразу бы так. Да. Все как надо. Здесь красиво очень, там вообще не прикольно <сёк> было. Чувачок устал. Ой, смотри, За спину какие хватается. Там есть. Да, да. Но это в этих в сьютах, а -а -а. свитах. Спасибо. Здесь абсолютно другой эффект, когда заходишь в номер. Сразу вау эффект из-за вида в окне. Да, я же говорил, что на эту сторону вид намного лучше. И Хоть... здесь приятнее даже смотреть. Да. Вот здесь, как вы видите, террасы, это там президентские сьют, свиты, сьюты и этот амбассадор эм, свит. Ну, короче, там дорогие номера. Но на эту сторону офигеннейший вид, еще и закат. Что? Здесь лучше, блин, хорошо, Конечно. Что мы там не остались. А ты хотела уже там оставаться? Ну я просто не планирую в номере сидеть, но с таким видом прикольно, все-таки uh -huh. очень красиво. Восприятие нет? сразу меняется отеля, uh -huh. когда вид такой и классный. И здесь. вот и бассейн на улице есть. Будешь я ходить купаться? Он на крыше. Нет, он не на крыше, вот но он внизу. нужно резервировать бассейн. Да. Чувачок сказал, что нужно предварительно зарезервировать бассейн, чтобы вам подготовили типа но этот шезлон и все остальное. Да, потому что там мы зашли, вроде и неплохо, но как то Спасибо. не то. И здесь видно, кстати, одну из главных достопримечательностей. Это голубую мечеть. Вот она, Таня. Вот впереди голубая мечеть. Бассейн. Не буду больше приближать, чтобы не нарушать ничью кон конфиденциальность. А у тебя просто больше не приближает. Нет, приближает, Все, у меня там больше. Покажи. Номера такие простенькие, выдержанные, элегантные, можно так сказать. Тут везде мрамор. Элегантный стиль. Жалко у нас балкона нет. На балконе было бы еще. С балконом... Смотрю, там так классно. Номера сборка. с балконом сразу а стоят в 4 раза дороже. Цены надо? Разные цены. Этот стоил 150 евро в сутки. А те по 300? А те стоили по 400. Ну, ого, это По 300, по 400. Как курортные отели те номера стоили. Долларов, ну, да? вот поэтому я тоже посчитал, зачем платить по 300 евро и по 400 евро в сутки за городской отель. 150 долларов это нормальная цена. Что там? Ну, тут все точно так же. Коридорчик и небольшая ванная комната. А, тут ванны-то нет. А вот так, тут только душ. Хочешь идти обратно? такая это она? представила, как я туда залезу. Но ну, зато тут вид лучше. А... Мне ванная вообще не нужна, мне и душ даже не нужен. Все, сажусь. А... Таня, все, звони срочно в рум-сервис, заказывай еду, будем ужинать, а я а буду садиться, ванную, а я буду садиться монтировать. Слушай, я ванну хочу. А обратно переезжаем? Нет. Жалко, что нет ванной. Ну, кто-то в бассейне купается, вода теплая, наверное. А сейчас будет операция по сдвигу кроватей. Таня что-то отказалась мне в этом помочь. Смысл? Таня, иди помогай. Чего я буду таскать кровать? Кто мужик? В смысле, кто мужик? Ну вот ты таскай, что я буду. Я хочу, чтобы ты тоже на сближение ко мне шла. Саш, ну тумбочка далеко. Иди ко мне на сближение. Да, оно все так красиво застелено, И не что? Помогает. Не трогай. Я хочу, чтобы наши полюса а соприкоснулись. Не получится. получится. Не вот, надо типа вот это. И все. И мы сомкнем. Нет, уже некрасиво. Смотри, как хорошо. Зато мы вместе. Ты заказывай, еду пока. Ну выпей. Я за тебя же не все. Получилась теперь одна кроватка. Ай! Хотел подвинуть одной правой. Сломала на ноге. Ничего, Таня. Как завтра. всегда, перед педикюром или маникюром, за день я всегда ломаю ногти. Вот ударилась. Я завтра ногти. сделаешь. А сломала вот ту штучку, да, которая да, мешает дверям. А вот эту пупырку. маленькую пупырку сломала Таня ноготь. Дождались мы нашего ужина. Довольно быстро, кстати, нам все сделали. За 30 минут может даже быстрее все это произошло. Еда находится вот здесь, в духовом шкафу, чтобы не остыло. Мне предлагали вот здесь тарелочки наши. Мне предлагал чувачок все накрыть, засервировать. Я ему сказал, не, не надо, уходи, мы сами все сделаем. Это баклажан. Это сибас. Я брал еще себе турецкий кофе, чай, хлеб. Я уже сел монтировать влог, но ужин, наверное, от меня ненадолго. Очень доволен я сервисом в этом отеле. Все очень внимательные, все очень четко, профессионально, как мне такое нравится. Смотрите, а тут приборы из серебра. Круто. Серебряные приборы даже приносят. Друзья, я провтыкал, и можно было очень круто пошутить. Но я перезаписывать шутку, якобы я ее придумал в тот момент, не буду. Потому что я вам не сраный постановщик на ютубе, который, знаете, все делает постановочно. Вот, когда я сдвигал эти кровати, можно было офигенно пошутить о том, что это соединение Европы и Азии. Может кто просто не знает, Стамбул находится и в Европе, и в Азии. И как раз вот этот пролив Босфор их разсоединяет. С одной стороны Азия, а мы сейчас находимся в Европе. И мы как раз находимся в отеле, который прям стоит на границе Азии с Европой. И я мог бы офигенно пошутить, что я соединяю Азию с Европой. Но мне эта идея пришла, блядь, позже. Три тысячи мечетей. Таня, кстати, нагуглила о том, что в Стамбуле, именно в городе, три тысячи мечетей. И тут весь город в этих вышечках. И когда наступает время, просто весь город гудит, с каждой мечети э, слышно вот эти призывы. Так, окошко тут можно приоткрыть. Вот видите, вот там Азия. То, что через пролив, это Азия. А вот это Европа. И мы находимся прямо на границе. Ну ничего, смотрите, как соединилась Европа с Азией. Осталось только соединить все остальное.